Вода горячая, централизованная. Можете посмотреть? Ребятки, дякую. Я сто лет не видел, чтобы вода была горячая днем и ночью, без бойлера, без, без котла, без ничего. Никогда не выключают. Спасибо огромное, ребята. Админ, спасибо. Бугай, Мамука, топ-3. Поддержите подпиской, ребята, пожалуйста. Три перчи у нас. Есть перчатка, да. Я никогда не видел уже за последние годы, чтобы была вода централизованная, горячая. Постоянно не выключалась, без всяких котлов, без всяких колонок. И свет никогда не отключают. Ребятки, да. Нажмите на лайки, пожалуйста. Все на лайки жмем. Я не надолго у него такое веселье, там, не надолго, не. Ребятки, жмем Это все на пускай, лайки. Ну, более все равно можно сделать. Ну, дом красивый, да. Дом плату, Талинка, железобетонное перекрытие 1930 -го года, она дебелая такая, арка своя закрытая с парковками своими. Идеально. Пять минут без арабка вот крещать и к там три, там три комнаты, да. Но я там хочу переделывать потом со временем. Там по-другому будет. Ну, летом, ходить. летом я буду купаться холодной водой. Нет, это не рядом, Коля. Это... Знаешь, что вроде? Дарвина всем. глянет там рядом, центр. И тихий центр. Просто шикарно. Спасибо, ребята. Там шоколаде, блядь. В этом силе таки понял в заданиях. Он в правом верхнем углу. Спасибо, Волк, дорогой, спасибо. За да, такой серый, красивый, добротный дом, да. Это лучший вариант. Место я влюбился. Квартира в прекрасном ремонте, нормальном. Жить можно, ну, не мое немножко там по планировке, по всем этим завитушкам, они очень, я люблю более строго я все это переделаю со временем. Главное, дом и место. Ты его не поменяешь. А внутренность? Хоть куда, блядь, тяните трубы. Хоть куда, кру... Крыльцо Дарвина 7. Надпись, табличка. Боже, я... И памятный камениный хвататик. Ребятки, три то что ж вы заслухались? О, у нас сундук поставил админ, спасибо. Админ тебя, Кисюня, спасибо, ребята, Милена, спасибо, ребята, X3. Всей командой. Бугай, красавчик. Мариса Бель, Я... спасибо, ребятки. Спасибо, админ, ребята, всей командой. 11 секунд, X3, ребятки. Надка, спасибо. Боже, красав. Админ, дякую, дякую. Боже, все поздравили. так поздравили. Спасибо. спасибо, дорогие огромное. Рома дякую. Дай Боже, ку. Ребята, спасибо вам огромное. Квартира шикарная. Место, скажем так, место... А в тебе що днюхать, Дума? Ні, в мене не дніха дома. Я купив квартиру в Києві сьогодні. Там прям время указано, в 11 з чим-то, да, там как-то по времени написано. Так что обзорщики, можете бігти в реєстр, забивать, то казали. Ой, він купив, десь открыває. Вот, купив, кажу, Ви узнали перший. Ще, ще не узнали. Цена 9, з чем-то миллионов гривень. Цена 228 тысяч долларів. Плюс риэлтору 11500, плюс нотариус, плюс 1%. Городик, пошел 500. нахуй. Ну, для того места, и то, что это тихий центр, я говорю, 5 минут, ты спускаешься, вот она Бессарабка. Дякую. Там 90 квадратов. Послабидно, коли перчатки, отак так от просто ухудшую. Поздравляю, Тош, спасибо, дорогой. Я довольный, не знаю. Нет, второй этаж. А нет, нормально, там пройтись прогулочным шагом. Романтическим шагом. Блондинка, спасибо, зайка. немало. Ну, да, немало, конечно. Сума. Бакальчик за это. Ты я сегодня уже пригубив бокальчик. комнат там, неважно сколько, их надо переделывать. Там их три комнаты, большая, типа, кухня, гостиная, но нет коридора, там надо переделывать. Ванны переделывать, все надо перемещать, одну ванну убирать, одну, в общем, с кухня вместо из ванны делать, добавлять до кухни, а вторую ванну из спальни там переменить. Короче, ТЦК, привет, поздравляем, спасибо, админ большое. Ребятки, у нас 10 секунд открывается, 90 квадратов, да, Бугай. Два больших балкона, плюс третий декоративный. Нет, там ремонт нормальный, там можно прекрасно жить. Там есть кровать, там есть телевизор, там два холодильника, печка, духовка и хуевки, все есть. Ребята, дякую, всегда... Пол, диван, стулья, кровати, шкафы, тумбы, юмбы. Но это не то, что мне надо. Это все все равно надо менять. Но жить в этом прекрасно можно. Мне для жизни, в принципе, много не надо. Я просто, когда делаю ремонт, я делаю все основательно и окончательно. Понимаете? Я не, не делаю промежуточные ремонты какие-то там, переклеить что-то. Под... Там все подкрашено, там все сделано. Покажу, да, видео выйдет в YouTube, я снял, ребята. Да, это где стол стоял сразу. Там прекрасно. Я, ребятки, позже видео снять. Стоянка во дворе. А мы иди да шукаем, это, Да, пульт открывается, ворота заезжаешь. Место... Не очень много места во дворе. Ну там... Два ряда машины становятся. если надо, там оставляют записочку, там отъехали. И вдоль дома масса парковок с улицы прям. Оставил машину, у тебя окна прям туда выходят, на, на центральную улицу. Не, еще нету видео, я только снял. Ребятки, не может кто захочет... Вода центральная, горячая, второй этаж. Высокий второй этаж, не низкий. Ребятки, у нас X3. X3, первый подарок... Дорого дома. Ну, дорого дома. Недорого дорого дома. Google картам. И поймете, где это. Второй высокий этаж. Классно. То есть, там первый, под, как по два. Потом первый и второй высокий. И подъезд широкий. В общем, все хорошо. Дверь дебела. Место отличное. Хоть помрешь, блядь, так гроб вылез из хаты, блядь. А то и, блядь, квартиру на Васильковской, так помрешь, блядь, гроб надо стоя в лифт. Ставить вот так, блядь. Лифт открыется, а ты з гробов. Так вместе с крышкой выпав, блядь. Нахер она сзади на спина разрезана пиджак, блядь. Искренне рад тоже спасибо. Нам хоть в будуть виносити, будут выносить, так люди будете аплодировать, как я помню. Панов... Да. Кричать снайп, снайп, перчатку ему киньте, то x3, x2, блядь. Погнали, снайп, снайп. Щоб коли кидали землю, кричали снайп. Принцеса доброго. Шучу, ребята, господи, помилуй. Ребят, ну через сто лет. Це буде. Ребятки, 3, x3 і перчатку кинете. А тепер снайп. Петь, опер, на пьяку. Две перчи, ребята, все. Ха... Админ, спасибо, Китюня, ребята. Поддержите админ подпиской зайку. Ребята, живи долго, Лаура, спасибо. Боже, гляньте. Бугай, спасибо, блядь. Ребята, а ну натяните эту натку. Какая она противна. X3, x5. Админ, спасибо, ребята. Ребятки, Ребятки. Чуть -чуть, Ребятки, всей командой. Жах. Да Димочка, спасибо, дорогой. Я сегодня квартиру купил. Шоша, спасибо. Я сегодня купил квартиру в Киеве. Дим. X3, X, 3 x 5 ребятки. Марина, спасибо. Боже мой, спасибо огромное. Катерина, спасибо. Тоша, спасибо. А ты мне, дай дайте телефон. Все. Я понял. Дмитрий. Ильич. Димочка, спасибо, дорогой. От души. Танюшка, спасибо. Той, Тонечка, спасибо. Живи вперед, Димочка. Спасибо, дорогой. Спасибо. Взаимно. Взаимно. И не говори лишнее. Ну, ты прав. Языком нельзя болтать. То ангел скажет, а камень, блядь. Правильно. Живи вперед. Так я через лет я помру. Этажей 6, по-моему, в доме. Так что скоро я буду киевлянин, коренной, В третьем поколении, блядь, И не только я и Тома. А ще мама и Надька з Недагара тоже буде киевлен. Всім та те, берем катима на, на Василь, да, правильно, бугай. Алло, дай дякую. Я на перчатку ну, от 0,30 или 50 перчатку до 1, была. Не, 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 я... Я понял. Но если что, надумаете, говорите. Угу. Угу, угу. Давай. Привет, Хулина. Это новая ступенька. Спасибо, ребята. Спасибо вам всем огромное, хочу сказать, что это в том числе, ребята... С ваших подарков в том числе. Поэтому я вам благодарен. А что, у меня другого дохода от Ютуба и ТикТока не было. А ну, дивитесь, что дивите, там шат рыбаки. So с Ютуба и с ТикТока. Поэтому вам спасибо каждому. За каждую розу. Ребята. За каждый лайк. Всем за поддержку, это в том числе, там квадратные метры, сантиметры, в кость больше, в кость меньше а есть ваши, так что можете приезжать, и там будет ваша табличка такая на полу, педкерамогранитовая. А вообще сделать такую плитку сделаю, там Дмитрий Юрович, там Бугай будет написано. там одним. вот такая плитка закажу разную, и такую наставлю, укр-укр, мило, там комусь корону над головой, комусь чешу. А потом буду выколупывать, как исчезнет.